Всем привет, это Вадим. Сейчас покажу находки, приколы из секонд-хенда. Много было интересного в этот раз, так что смотрите. Вот оно, чудо, кроссовка, строение. Китайцы изучили опыт найков и поняли, что чем не уродливее и не ярче, тем лучше. Ну и накидать бессмысленных слов. 9K Safety JB Кабум. Ой. Какой сейфти? Чего? В общем, да, сила. Что-то недолго их носили, прямо скажем. Опомнился, так понимаю, товарищ, когда купил. И вот интересный продукт для чистки микроволновок. Angry Mama. Сердитая мама. Заливаешь, если без шуток, заливаешь уксусом с водой. Кстати, не уточняют, каким именно уксусом. Где чистый уксус достать, он всегда уже продается там скольки-то процентный. Тоже мне какая-то операция. Я хотел бы уточнить. Или это Мюнхгаузен. Я хотел бы уточнить. В общем, заливаешь, ставишь, и вроде бы чистят все потом. Как новое. Ну да. Смотрите, Beatles. Да, и уже и до Beatles дошли. Я так понимаю, что на елку, что ли, их вешать? Кошмар. Причем вот у кого-то, по-моему, это Маккартни, уже руку даже отбили. Отбили всю охоту. Ну просто нет слов. Вот кому это, зачем это? Ну да. Ну наверное, прям вот, которые битломаны прям вот так вот собирают просто вот все подряд. Наверное, для них, да. И места в доме много, чтобы расставлять это все. Да. О, красотища-то какая. И вышивка. Это на ощупь думаю, ну фуфло просто, фуфлыжное фуфло. Вот бренд Sokofy. Вряд ли это кожа. Уходит хорошо, так 40-50. Ну из-за вышивки, конечно. Новая. То есть купила, а потом передумала. От такой красоты решила избавиться почему-то. Да. Ну что ж. В одном доме убыло, в другом прибыло. Это вот название мне понравилось. Виктос. Или Виктос. Виктос стоит почти что полтос. Неплохо. Эти тактические ботинки. Первый раз встречаю этот бренд. Надеюсь, не в последний. Это ваза для цветы, для конфет. Ну, без комментариев. Приз в студию за самую оригинальную вазу. Сколько она там? $8. И подчеркнули, главное, что только в обертках. То есть материал не предполагает контакта с с пищей. Ну, это, наверное, для многих вас утверждение подходит. Вещь. Супер. Видите, какой диск попался. Вадим. Скромно и со вкусом. И, думаю, надо заценить. Купил. Что он на вес был? Какой 2000 года, Вадим. То есть уже 25 лет. Интересно, где он сейчас? Но не суть. Саксофон, наверное, инструменталки, естественно, раз за один. Смотрите, разворачиваем. Все исполняется кем? Вадим. Продуцировалось, смикшировалось и, значит, записывалось, сводилось. Вадим.
Сопрано-саксофон, альт-саксофон, тенор-саксофон, клавишные, экранирование. Вадим. А это самая запись. Сейчас покажу. Вадим Мьюзик. О, Вадим Мьюзик. То есть, в общем, человек-оркестр. Классно. Это да. В Майами где-то. Круто. Все, Вадим один. Ну что, думаю, надо такое сокровище заценить. Как Вадим-то старался все-таки. Сводил. Какая мышка прикольная. Тут вот автор. Но он очень хорошо зашифровался. Самое смешное. Смотрите, на чепчике крестики, нолики. Вот это, конечно, интересный ход мысли был у художника. Да. Забавно. Ох, красота какая. Вот та самая с бабушкиной занавески вещь. Ну, как-то вот я померил. Не очень мне показалось. Наверное, как комбинация цветов не совсем моя. Хотя новые. Где-то даже вон бирка там была. Ой, пардон. $45 она была новая. На eBay они где-то в районе 20. Ну, прикольный, да. Как там? Old Navy бренд недорогой, но для себя вполне неплохой. Что-то у меня есть и ношу с удовольствием. Куртка, по-моему, какая-то. В общем, да. Хэллоуин на носу. Да. Ну что-то это и не смешно, и не страшно. Это просто ужасно. Какая прелесть. Картонные слоники и пряжа. Ну, то есть... А, это что, там еще и бегемотиков, что ли, можно? Не знаю, не вижу. Вроде только слоники. Их обматываешь пряжей, и получается такие прикольные фигуевины. Да, забавно. Ну, детям, наверное, классно. Можно еще разноцветные делать. Нет, да, это прикольно. Это что такое вообще? Подсветка, что ли, какая-то? Да. Одноглазая медуза. Так, нормально. Винс комьюта. Кому-то ведь они понравились, кто-то их купил и какой-то им поносил. С цветочками. Я все время пытаюсь в таких случаях представить общий ансамбль. Да, там, наверное, было забористо со всем остальным. Что такое? Типа бархат. Вот смотрите, какой джемперочек попался. Как правильно, Осака или Осака? Вот задумался. И призадумалась, а сыр во рту держала. Это бейсбольный клуб ни много ни мало. И чтобы было ясно, что это японский, вот, пожалуйста. Что это на японском? Хотя, в принципе, могу этим искусственным интеллектом посмотреть, но точно таких не нашел. Мне просто понравилось, сделано очень красиво. Вышивка такая, винтаж. Так прям. Какая вышивка, пришито все прям намертво, как следует сделано. Ух, молодцы. Кто бы это ни был. Кстати, американская, по-моему, это фирма. Я думаю, $40 будет стоить. Красиво, очень прикольно. Ну и немного обуви.
Кстати, обуви очень много, там целый мешок, но особо нечего показывать. Там ботинки, они и есть ботинки. И там не вот какие баснословные прибыль, 30-35. А это, смотрите, Брукс Levitate. Левитация. Левитация 4-го уровня. Ну вот вообще, беда, просто беда во многих фирмах с названиями. Уже не знают, как, уже знают все названия. Там глицерин есть, Брукс. Что глицерин? Кроссовки. Седуксен, валидол. А, эти, значит, обувь для пенсионеров, Карвалол. Да. Ну, нормально, уходят даже вот такие вот грязные. Это я животворящим еще спиртом прошелся, так что они были еще хуже. Ну, нормально. Это же купит мужик для бега. Какого там размера-то? 45-го, да, или типа того, да. Поэтому кроссовкам для бега, особенно в эти самые, в пятна не смотрят. Главное, чтобы подошва была хорошая и дырок не было. Нормально, это в Бинах был. Это был магазин. Попался. Смотрите. Сникер Байрикер. Мухер Байшухер. Друкер Байкукер. Ну это что, вообще просто. Кстати, вот это назвали. Ну это ведь немецкая, по-моему, фирма. Наташа, Рикер немецкая, да? Да. Так же, как Ромика. Ну что, закончились слова в словаре, видимо. Ну что ж такое-то творится. На, молния. Естественно, молния зашита, декоративная. Еще чего еще тут? Зачем ей пользоваться? Ну, правда, вопрос возникает, зачем она здесь вообще? Прям как в этот колхоз имени Лопе де Вега. Уж больно, говорит, звучит красиво. Ужас какой-то. Вот зачем тут молния? А вот дизайнеру привиделось так. Кошмар. Ну ладно. В общем, этот сникер Байрикер должен что-то принести. По мне так уж аляписто как-то смотрится. In my humble opinion. Блестит еще. На мне блестящий в некоторых местах костюм. Ну да. Кроссовки Альтра. Provision. Ну вот видите, я же говорю, что беда с названиями. Закончились названия. Это, как ее сказать, трагедия брендов. Provision, Division, Himision или что-нибудь такое. Ну да. А что я хотел сказать? Вот смотрите, видите, здесь на подошве сделаны такие вот, как бы так сказать, выемки. То есть дизайнеру, опять же, показалось, что вот такой колхоз имени Лопе де Вега будет очень красиво смотреться. А то, что туда будет забиваться грязь, и ее невозможно будет отмыть, ну, это уже не дизайнерского царского ума, это, в общем, заботы. Это все уже ваши проблемы. Главное, что красиво. Приз прям в студию дизайнеру, который, я так понимаю, дальше беговой дорожки и не ходил никуда. Особо по грязи, по пыли. А это, ну, Доктор Комфорт. В принципе, ничего особенного. Какие-то уходят, какие-то нет. Какие-то даже новые бывают, не сильно стоят. Но это, ну, практически новые. Можно это запустить как условно новые, которые были экспонатом на полке. То есть там типа примеряли несколько раз. Я так делаю периодически, пощу, когда так со стороны выглядят прям новыми, а вблизи начинаешь смотреть. Ну, все-таки одевали несколько раз. Пока прокатывал, никто не жаловался. Не знаю, $6. Фишка в том, что у них, смотрите, тоже того же Доктора Комфорта стелька. Вот эта стелька, это просто чума. У меня такие практически везде. Я свою кастом, которую
у этого хиропрактора делал лет 5, типа, очень давно назад. Все, не могу в ней ходить, видимо, что-то поменялось, в какую бы то ни было сторону, хорошую или плохую. И вот та стелька, которая за 200 баксов была сделана под меня, уже стельки, уже не то. Как-то ноги говорят, что-то ты, чувак, не то поставил, вложил в обувь. А вот эти, так называемые ортопедические и молды, то есть они под действием тяжести, вот так, удара и тепла ноги продавливаются под форму стопы. Просто супер. Я прям вот везде разложил, где только можно, где только они поместились. Очень удобно. Так вот, и вот прям как в анекдоте про прапорщика с тачкой, которого все проверяли, думали, что он что-то вытаскивает из военного городка, а он вышел за КПП, все вытряхнул из тачки и говорит: нужен мне ваш мусор, мне тачку нужна. И вот так же и это. Ботинки, ну, сколько-то принесут. Эти стоят минимум 10, это за 6 в магазине. То есть уже даже стелька оправдала себя нулевая. Ух, немножечко она меньше, чем мне нужно. Мне нужно 11, 12. Ну, я померил, нормально подходит, в принципе, отлично. В кроссовки, в ботинки. В основном, конечно, комфорты пользуются спросом широкие. Это обычные. Все наоборот. Купил на eBay. Где-то там недели 2, что ли, назад, не помню. Мне, значит, предложение. Ты его смотрел за 100, а теперь он за 20. Налетай, подешевело. Я думаю, не, ну на развод какой-то. Не может этот лаптоп стоить $20. А с пересылкой где-то около 30. Я точно таким пользуюсь на работе. Очень удобно. Это 15 дюймов, тачскрин, и он так раскладывается в планшете. За 30-то куплю, рискнул. Все, Паша, да, вот не было 2 клавиш, ничего страшного. Я, может, себе возьму этот на работу. Я там клавишами-то и не пользуюсь, я только на лекции беру его с собой в классы. А тот, который там, продам. Душ стольник-то принесет. Я думаю, 140. Да, кто хоть и старый Windows 11 на него ставится прям на раз-два. Вот это вообще, конечно. Что называется, я не понял. До сих пор пытаюсь понять, что это так вот чуваку понадобилось резко сбросить. Вот демпингуют, конечно, цены люди. И это просто кошмар. Ну вот зачем так делать? Я-то на лаптопах не сижу, на eBay. Поэтому я-то наоборот получился, так сказать, в выгоде. А так вот я хочу сказать, вот быстрее продать это. Нет, ребята, так, конечно, нельзя демпинговать, нет. Тогда лучше вообще этим не заниматься. И вот еще под конец, буквально вчера урвал. И это, в общем, такая древняя какашка Мамонта Электролюкс, сделанный в Америке. И к нему вот эти щетки стоят прям так нормально, 20-25. А тут даже 2. Сам причем пылесос какие-то уходят за 50, какие-то за 20. Пересылка дорогая, он такой торпедой. Еще нестандартная и тяжелая, поэтому. То есть пенсионеры держатся за эти пылесосы руками и ногами, передают их потом по наследству. Ну что, прекрасно. Ну вот, на этом все. Надеюсь, вам было интересно. Всем пока.